Андрей 2 человека, смотрю. Вероника 1. Нихао, братья. Мы еще живы. Ничего не хочу, я спать хочу. Сейчас поедем на коньках кататься и на какой-то штуке. Проходите. Так, вы на таком не ходили еще никто? Нет. Первый раз? Загадывайте желание. Почему? Ну просто загадывайте, да и все. Вон у нас еще с песком. И из летописи 1887 года здесь, в Лиственничном, было 36 дворов уже. И к этим 36 дворам было 6 кабаков и 1 трактир. И еще говорили мало. Вот, народ погулять любил здесь. Вот. Сейчас население в Листвянке около 2000 официально. Что делаешь? А? Что делаешь? Не знаю, видел, короче, видео смотрел, типа, знаешь, кто-то подходит так, короче, снимает так красиво, снял, нифига не получилось, такая фигня получилась. Приключения Вадика во Владике. Привет. И этот, вчерашний кадр. Если взять экскурсию на Хивуса за неделю от разрыва льда, плюс-минус сколько туристов погибает вообще в среднем? За неделю? Да. Нисколько. Нисколько? Ну, конечно, нет. Вы что? Серьезно? Ну, серьезно. Рыбаки у нас в основном может гибнут, кто на машинах. Да не может. На Хьюсах как вот? У вас случаи были, говорит, будут? Нет, но будут, да? На Хиусах не было еще. На Хьюсах не было еще, конечно. Короче, шутка никто не понял. Вы вроде такой... Да вы так серьезно разговариваете, да? Я думаю, может, человек Так прочитал. серьезно, да, конечно. Я уж думал, кто, вы-то сразу схаваете. Ну, ёпарасы. Приключения продолжаются. Находимся на батюшке Байкале. У нас тут прекрасные торосы. Там вот стоит Хивус, люди катаются на коньках. Сейчас Алексей Пожарский у нас полетает на дроне, покажет вам всю красоту. В общем, меньше слов, просто смотрите и наслаждайтесь. Ты как? Мы находимся на Байкале. С дядей Колей пытаемся поймать рыбу. Точнее, не мы с дядей Колей, а дядя Коля. А я рядом стою, сижу, точнее, смотрю. Вот эта отметка у нас, это 150 метров, значит, глубина. Дядя Коля, расскажите, пожалуйста, немножко про рыбалку. Омуль вообще обитает на глубине 200-250 метров в зимний период. Кормиться он поднимается в более низкие слоя.
потому что кормежка его находится где-то до 150 метров. То есть он бывает, что ходит, если по эхолоту его найти, он бывает, если 180-170 метров ходит, он не берет. То есть вот он поднимается от 120, 130, 150 метров, то есть бывает до 60 метров поднимается. То есть тогда он уже активно, то есть кормится, то есть его можно поймать. Поэтому мы обычно до 150 метров пытаемся ловить. Ну, в редких случаях бывает и 170 метров, как бы он клюет. Вот, в основном клюет либо вот на настоящий вариант, то есть как вот сейчас мы просто держим на глубине 150, либо просто на сброс, когда, то есть, грубо говоря, поднимаем там до 100 метров и гоняем, ну, мы так называем гоняем, то есть просто на свободный сброс вот таким образом скидываем. И в момент поклевки ощущение такое получается, что груз упал на дно. То есть просто катушка начинает разматываться, леска останавливается, то есть как будто на дно опустился. Вот это значит, то есть стопроцентная поклевка, то есть омуль сидит. Вот. Если есть еще такой нюанс, если настоящую мы его ловим, то есть и происходит поклевка, мы его подсекаем и начинаем тянуть вверх, то есть он цепляется за верхнюю губу, верхняя губа у него слабая, и 70-80% это сходу, то есть в момент поднимания, то есть его наверх. Вот, при поклевке, то есть, скажем, на сброс, он цепляется за нижнюю губу, груз 80 грамм, цепляет его за нижнюю губу, то есть, ну, сходов практически нет. То есть у меня бывает, если, например, даже поклевка происходит, я смотрю, что, да, то есть дернула удочку, то есть я, наоборот, бывает, ну, начинаю скидывать, чтобы, то есть, его зацепило за нижнюю губу, чтобы не было схода. То есть, ну, вот таким образом Получается, рыбалка на рыбачим. Байкале в корне отличается от любых других, да, наверное? Ну да, в основном это 120, 130, 150 метров, то есть его таскаем, потом достаточно долго, то есть его нужно поднимать, выкручивать. Вот, а вообще, если без эхолота рыбачить, то рыбалка таким образом поднимаешь метров на 75 и на свободный сброс до 150, то есть таким образом сидишь весь день, в общем, гоняешь. А какая длина лески вообще на катушке? Вообще у меня 300. Ну, метка максимальная 200. То есть начинаются они у меня с 50 метров, 50, 75, 100, 125, 150, там, ну, 175, 200. Да, очень интересно. Вообще все по-другому. Все совершенно по-другому. Ну, вообще без эхолота очень сложно рыбачить. С эхолотом намного проще. Поставил, смотришь. То есть слой рыбы пошел, то есть видно на какой глубине. То есть он идет на 90 там, или на 70, или 120. То есть ты, соответственно, на эту глубину уже, то есть опускаешь настрой. А есть какие-то виды рыбалки, которые вот местные, допустим, используют уже давным-давно, так сказать, какие-то альтернативные способы ловли? Или уже все давным-давно? Нет, есть летний лов омуля, да, то есть он на более мелкой глубине, там до 30 метров, то есть такой же настрой, грузик просто без каких-либо меток просто скидывают на дно с лодки, то есть подтягивают, там стучат об дно, поднимают, опускают, то есть разные варианты. А в зимний период только, ну, вот таким вариантом. Да. Ну, либо сети. Сети — это браконьерская рыбалка. Ну вот сейчас. Естественно, дядя Коля такой рыбалкой не занимается. Ну да, мне интереснее все-таки. Но на самом деле на любительский лов, то есть на удочку можно за день тоже достаточно при хорошем раскладе поймать хорошее количество омуля. То есть порядка 20-25 килограмм можно, то есть, надергать. Это сейчас получается, вот опускаете? Да, я сейчас поднял до 50 метров, то есть и вот опять на сброс, на свободный сброс, ну, отпускаю. То есть если под нами будет рыба, то она возьмет до 150, если он будет, то есть на этой глубине он, то есть уже 100% кормится. Сейчас посмотрим, может нам повезет. А не повезет, все равно много всего нового узнали. Так что нам, в принципе, уже повезло. Вы смотрите, товарищ клюнул. Сегодня у нас вот такие настоечка Байкала. Вот. Выпрямитель подъехал. Выпрямитель, да? Да. Оп. Однозначно. Так, ну все, вставайте каждый напротив своей луночки. Так.
Так, сейчас мы включим телефон на запись, да, там? Вот, у меня эти рюмки разливаются. Трубочки, не торопитесь по моей команде. Богатство. Ну что? Так, внимание, все включили здесь? Да, Ой, там вы все. что-то так только это, на себя, да, я думал. На всех. У меня на всех. Так, у вас на всех. Итак, внимание! К ритуалу поцелуй Байкала, а вы-то тоже сами. Итак, к ритуалу поцелуй Байкала приступить! Поехали! И вот закуска пошла! Ой, сори! Это прям травма. Как вкусно. Ам-ням-ням. Давай, Алексей. Трубочки все, ребята, мне сдаем, на Байкале ничего не бросаем. Да, это конечно. Чтобы никакого мусора не было. О. Вкусно, да? Ам-ням-ням. Можно как-нибудь переход типа сделать? Что сделать? Ну, типа переход там, или вот как вот в модных видео это. Оно тебе надо? Ну, Давай. а как? Махнуть или? Че, погнали дальше? Оператору привет. Вас ждут уже давным-давно. Ну, слов не нужно. Вот все, кто к нам попался навстречу, они так и шли только до сюда. Ага. Все, и разворачиваются. Видите, и эти все группа развернулась. И вон та группа тоже сейчас все развернутся. А ты? Нет, мы же не такие. Осторожнее. Мы любим приветствия. Ты зачем это снимаешь? Это для личного пользования. У вас есть разрешение на съемку? У вас есть разрешение на съемку? Немедленно уберите камеру. Че вы там? Я говорю, у них нет разрешения на съемку. А, да? Полет нормальный. Нормально все. Осторожно! Давай еще. Варежки вообще на резинке.
Сегодня у нас было путешествие в бухту Песчаную. Ехали мы вот на такой вот красоте. Это называется Хивус. И у нас был прекраснейший капитан по имени Николай. Сейчас он расскажет, что это за такое чудо техники. В общем, вообще Хивус, как бы слово нарицательное, это как модель. Это модель Марс 700. Судно на воздушной подушке, СВП в простонародье. То есть идет он как бы на скегах, на баллонах, на поддуве. То есть моторы у них разные комплектации, дизельные, бензиновые, в среднем от 120 до 50 лошадиных сил, ну, бывает и побольше. То есть идет он за счет того, что за счет поддува именно, то есть за счет нагнетателей вентиляторов, которые, то есть, вращаются, то есть также до основного двигателя, то есть и маршевого винта, который, то есть, непосредственно его толкает. Сегодня мы, когда ехали, если честно, очень удивились. В ту сторону мы ехали со скоростью примерно 50-60 км в час, а обратно разогнались. Кстати, мы сегодня поставили официальный рекорд по скорости. По ветру 93 километра разогнались. Вообще у него по техническим документации скорость по снегу 70, то есть максимальная по воде 50. То есть идет по воде он по волне до 0,8 метра. То есть дальше для него уже как бы критично. То есть поддув не работает при большей волне. А мотор у нас здесь дизельный или бензиновый? Дизельный мотор, 150 лошадиных сил. То есть и японский, ниссановский дизелек стоит. То есть оформленный, вписанный. Поэтому... А родные у них стоят газовские моторы. Они очень ломучие, их не очень любит народ, поэтому стараются менять, да. Я еще пока по дороге бы ехали, немножечко порасспрашивал. Этот Хивус был приобретен бушным и вот этими вот золотыми руками доделан и переделан в очень многих моментах. Сейчас сделаем подсъемку. Вы же, Николай, зашивали, да, там обшивку сделали, все это меняли. Обшивку, все полностью. И свет, ну, то есть много моментов, да? Играли, ну, очень много, да, делали, в том числе и переборка мотора была, то есть подготовка к сезону, к рабочему. Снимали там все агрегаты, стартер, генератор, там все отдавали на ТО, в ревизию, чтобы, то есть, ну, не было каких-то нюансов, то есть, потому что зимой холодно, на Байкале не хотелось бы заглохнуть, то есть где-то. Еще такой момент, очень интересно, управление Хивусом. Это вообще ни на что не похоже. С чем вы могли бы сравнить управление Хивусом? Вот вообще на самом деле ни с чем не сравнишь. Своеобразное, абсолютно ни с чем не сравнимое управление. То есть единственное, вот есть еще аэролодки, да, у нас, то есть такие суда, вот у них похожее управление. То есть достаточно сложно с ним совладать, особенно по ветру или против ветра. То есть какие-то проходить, скажем, узкие какие-то ворота между льдин, то есть достаточно сложно маневрировать, то есть очень большие нужны пространства ему для маневров. То есть поэтому здесь как бы опыт должен быть на высоте. Есть момент такой, здесь нет тормозов. Единственные тормоза, которые здесь есть, это когда Николай снижал обороты, подушки чуть-чуть подсаживались, точнее поддув уменьшался, я правильно понимаю, и подушки подсаживались более как сказать, высокое пятно контакта самого Хивуса со льдом. И вот только за счет этого производится торможение по льду. То есть практически его нету. И все повороты, заходы формируются с учетом ветра, правильно? Да. Бокового того или иного направления силы ветра. И потому что когда мы проходили, допустим, как их называют? Торосы, да. Николай объяснял, что нужно заходить вот так вот боком. Мы шли по диагонали, а в последний момент Николай выправлял, ну то есть давал ему направление, мы перелетали эти торосы. То есть очень интересно. Я считаю, что ну очень долго надо приспосабливаться вообще к такой манере езды. Не похоже ни на что вообще. Ну не сразу. Я на самом деле, кстати, когда получил как бы категорию и начал, то есть учиться ездить, то есть на этом судне, я после того, как неделю, то есть откатался, я вообще думал, что это невозможно им управлять, потому что меня бесконечно таскало, то есть вправо-влево. То есть я думал, вообще не понимал, как с ним совладать, но вот со временем как бы пришло понимание. А какая категория вообще сюда прав? Это что это? СВП, это вообще судно маломерное, то есть в ГИМСе на учете стоит, то есть права гимсовские, мотолодка-катер, то есть и там есть мотолодка-катер, есть, например, гидроцикл, да, категория, есть там парусное судно, и вот есть добавленная отдельная категория, это СВП. То есть судно особой конструкции, то есть это аэролодка и вот
хиусы, соответственно, то есть под эту категорию попадают. Здорово. Сейчас мы подснимем. Спасибо большое, Николай, за то, что уделили время. Кстати, Николай мне еще дал сегодня свою удочку порыбачить. Тоже было прикольно. У тебя метка пролетела, то есть и ты дальше начинаешь, то есть придерживать немножко катушку, чтобы такой на медленный спуск. То есть, вот, и иногда можно не придерживать, а самому медленно разматывать. В общем, все.